З початку нового року відбулися зміни і в соціальній політиці України. Зокрема, зміни на законодавство про виплату соціальної допомоги одиноким матерям та дітям, чиї батьки ухиляються від сплати аліментів. В січні ці категорії вже не отримали звичні щомісячні виплати. І ось чому, пояснює начальник управління соцзахисту Сергій Ядикін. З 1 января 2016 року допомога одиноким матерям. будет выплачиваться как разница между 100% прожиточного минимума на соответствующего ребенка и минус доходы каждого члена семьи за предыдущие 6 месяцев. Это значит, что расчет помощи будет производиться нашим управлением всем матерям-одиночкам. Что для этого надо? Для этого надо записаться к нам в управление на прием. По телефону 55021 принесли необходимые документы, заявления, а самое главное доходы, справки о доходах за предыдущие 6 месяцев, месяц обращения. Правительство нам дало такое условие, что можно начислять с 1 числа эти доходы с 1 января, начиная с 1 января и кончая 30 марта. Это значит, что мы можем принимать эти заявления по март включительно. Мы будем принимать людей по субботам. Вот те тысячу людей, которые получают такую помощь, могут записаться к нам уже начиная с 23 января. Звоните по телефону или подойдете к там непосредственно в управление, вас запишут на прием, скажут, какие необходимые документы принести, и мы будем проводить соответствующий расчет такой помощи. Що касается стосується усіх інших видів соціальної допомоги, то вони на сьогодні залишаються без змін.